Доброе утро! Коль дрожит от храпа дом, не заснуть спокойно в нем. Чтобы успокоить храп, заварите чай из трав. Храп – очень распространенное явление. От него страдают не только те, кто храпят, но и их близкие. В народной медицине существует много способов, помогающих справиться с этой проблемой. Например, в старину советовали растолочь капустный лист с медом и съесть его перед сном. Или же 3 раза в день за час до основного приема пищи съедать по одной печеной морковке. И так делать в течение месяца. Еще в древности люди подметили, что чаще храпят те, кто спят лежа на спине. Таких храпунов лечили довольно простым методом. К спине привязывали большой камень, который не давал человеку возможности перевернуться и вынуждал его спать до утра только на боку. Еще один рецепт от храпа. С вечера положить в термос 2 чайные ложки березовых почек и залить 2 стаканами горячего молока. Утром процедить и выпить в течение дня в прикуску с медом. При отсутствии противопоказаний принимать несколько недель. Если храп связан с затрудненным дыханием, при полипах носа, гайморите или фронтите, я рекомендую такой рецепт. Нужно приготовить сбор из равных частей травы репешка, чистотела, тысячелистника, череды, мокреца, мяты, подорожника, крапивы, кукурузных рылиц и корни солодки. Затем 1 столовую ложку смеси заварить в пол-литровом термосе. Настаивать 2 часа. Лекарственные травы, способные положительно воздействовать на слизистые оболочки гортаноглотки, снимать отеки и воспаление, содержат в своем составе слизи, дубильные вещества, горечи, смолы, а также органические кислоты, сапонины, флавоноиды и алкалоиды. Готовый настой нужно процедить и принимать по 50 мл 3 раза в день за 20 минут до еды, а оставшуюся часть выпить на ночь перед сном. Также полезно в каждую ноздрю закапывать по 1-2 капли масла расторопши или облепихи. Так что будьте здоровы, без всякой химии!